из какого города который тебе не нравится это который мне не нравится который в россии находится но ну, в россии мне все не нравится а какой конкретно вот и неважно уже ну почему а, а что -то ты нравится, стесняешься раз... своего города или что какая разница раз тебе все не нравится -то? Ну так, э, как это такая разница? Мне ж надо понимать, откуда ты примерно из... Ну вот, а ты скажи, из какого ты города? Я из города Тель-Авив. Тель-Авив. Даже не знал да. такого. Не знал. Ну, ты я слышал, я не я удивлен, это, что ты не знал да. такого. У россиян вообще с образованием да. плоховато, да. Ну почему с образованием плоховато? Нормально у меня с образованием. Я получил советское образование. Ну, видно, да, а как, а его, а получил, а а ты как ты его получил, что ты даже никогда не слышал города Тель-Авив. Почему? Я слышал, слышал. А ты сказал, что не знаешь такого города? Нет, Только что не слышал. Я, я же не сказал, что я не знаю. Я сказал, слышал. Нет, ты сказал, не знаю такого города, ты сказал. Я сказал, слышал. Но не, не знаю, где находится. А, понял. А, то есть ты не знаешь, в какой-то стране даже, да? Да вообще не знаю, да. Понятно. Ну а советское образование было отличным. Ну как, ну нормальное было образование, хорошее. Ну, нормальное, видишь, хорошо. Так ты из какого города, все-таки? Я вообще из Башкирии. Ну сейчас ты живешь в Башкирии или как? Да. А, ну хорошо. Так э, и скажи, ты из Башкирии, где ты? Но ты не в Уфе, да? Ты где-то в каком-то другом городе? Ну это не важно. Ну ладно, не а важно, не важно. важно. Ты такой стеснительный, я прямо. Прямо ж теряюсь. Нет, тебе что, тебе что, адрес и квартиру сказать? Да что? просто интересно, слушай. Нет, мне не надо ни адрес, твоя ни квартира. Если ну, мы общаемся, так почему ну, нельзя? Я не Башкирии, что тебе еще интересно? Нет, ничего, все. Ну, я все. понял, из Башкирии. Ты сам Башкир, да? Нет, я не Башкир, я ру русский. А русский просто у тебя акцент, а, как русский. будто бы ты не совсем русский. Ну и ты, я смотрю, ты тоже не совсем русский. Так я вообще не русский, конечно. я так как Но раз. Я не смотрю, русский. ты какой-то Асхаб- Масхаб. Что? Ну, я не знаю, кто ты по национальности. Асхаб, не масхаб. Ну, так ты, если ты не знаешь, так ты спроси, а зачем ты свои какие-то ну, я... предположения? Ну, ты, тем ты более, знаешь, ты, ты же их тоже не спрашиваешь. Я тебя спросил. Нет. Что нет? Короче, ты разговаривать будешь, или ты будешь так кривляться дальше и что? Ну давай, тебя... ладно, давай, давай пообщаемся. Вот ты кто по национальности? Израильтянин. Израильтянин. Да. Ну, ну, примерно я так и понял по, судя вот по бороде. А, по бороде ты понял. Ну, понял. ну, в библейском смысле я видел вот это. Видел да. этот библиотеку. Замечательное советское образование просто прекрасное. Ну давай, У, давай, давай, Учили, давай, давай. наверное, а вас, вас особенно на уроках русской литературы выражать вот свои мысли, да, так красочно. И... Ну какие-то вопросы есть? Ты да, на, вот как и... раз и... в связи с этим и созрел вопрос, вот. Чему тебя учили на уроке русской литературы? Русской литературы? Ну да. Ты же учился. Ты искал в советской школе. Какое да. у тебя любимое произведение было? Какого писателя российского ума. русского? Тургенев. Горя тума. Горя тума. Тургенев. Да. Так. И о чем там? А что, пересказывать надо? Нет, ну Примерно. Чем оно тебе так понравилось, что ты его выделил как свое любимое произведение. А ты знаешь, сам хоть? Нет, я поэтому я же у меня нет советского образования. Например, взять Муму. Так, так подожди, Горе от ума или Муму? Кого мы брать будем? Ну, это Тургенев, Горе от ума. А Муму это. Блять, я забыл, кто это. Ну, неважно. Понятно. А, а Укрепляться уж не буду. Не помню. Так что, так, так и не вспомнишь, кто это муму. Муму, конечно, знаю я. Ну, так а кто написал тогда... Муму? Муму, так кто написал? Сейчас загуглим. А, загуглим. Понятно. Конечно. Может, тогда и горя от ума загуглишь заодно. Не, горя от ума не могу Почему? Ну, потому что не хочу. А чего? Но сейчас вот, вот подожди, ты сейчас меня что, интеллектом хочешь задавить, или что? Я вот чуть не понимаю. Нет, каким ты... интеллектом? Мы, мы же вот, общаемся. Вот мне, Интересно что просто. Что сказать? Вот смотри, подожди. Давай, давай так. Давай так, мы же, мы же с тобой начали общаться. Ты с Украины, я с России. Мы что-то начали к чему-то говорить о том, что: ой, блядь, ты. Не матерись. С ненавистью к России. Я не, не я без ненависти к Украине. что я, я вот про такое. ненависть к России ничего не говорил. Ну да. Ну, Государство российское у меня это, есть это, это не, у, у меня нет ненависти. Это немножко другое чувство. Ну это же чувствуется. Ну давай, если это... какие-то вопросы есть, ну реальные, нормальные, там давай без, без так опыла, Это реальный не нормальный вопрос был. Мы могли с тобой побеседовать как раз на на тему вот советского образования. Русской литературы, как ты сказал, я, я ж, для чего? Я ж, смотри, я тебя спросил, абсолютно нейтральный вопрос тебе задал. Какое у тебя было любимое произведение вот в школе? Ты мне сказал вот э, Тургенев "Горе от ума". Прекрасно. Мы могли бы это вполне обсудить, как Тургенев писал "Горе от ума". Ну хорошо. И хорошо. от какого ума у Тургенева да, было да. горе, что он да, написал да. такое? С чего вдруг он написал такой? Такой ну, рассказик. Видимо, так у него горе было от ума. Да, а Муму, видимо, написал все-таки Грибоедов, да? Да, скорее всего. Я просто не помню. Ну, Что блядь, ты не помнишь? Ну, Муму, я же тебе есть. подсказываю, Муму – это Грибоедов. Хорошо, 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 я согласен. Вот, запомнишь теперь с дру... со следующим собеседником чтобы вот ты все-таки блеснул своими Нет, советскими давай, давай, давай не знаниями блестать. и мы не будем я не я не хотел блеснуть блеснуть умом ничем не хотел блеснуть это, это я понял это я заметил да я не хотел ничем не блеснуть ни умом ничем я просто хотел просто пообщаться хотел и хотел пообщаться именно о том давай о, о чем же, давай пообщаемся давай что? Ты же сказал, что ты с Украины. Из Украины, да. Да. И вот я именно хотел пообщаться по этому поводу. И похрену, вот это вот мне горе от ума, не горе от ума. Я хотел просто поговорить с человеком. Так, ну, Они давай. Из... Я, Они я человек, это... и я из Украины. Все, горе от ума мы уже убрали, мы уже разобрались там с Тургеневым, с Муму, с Грибоедовым, со всеми мы разобрались. Давай, о чем ты вот хотел скажи, поговорить? Вот скажи, тебя как звать? Тебя как Давид. звать? Давид. Давид. Да. Меня Андрей звать Давид, очень привет. Вот Давид, вот ты, ты как попал вообще в Украину? Я родился в Украине. В Украине родился? Да. У меня просто тут тоже знакомый есть Давид. Он, ну, он тоже не русский, я уж не помню по национальности, кто. Угу. Вот. И просто скажи, как ты вот относишься к нам, к россиянам? К россиянам. Слушай, давай, это, давай, это... давай только так, давай только так, без обобщения есть, есть заезженная, есть такая заезженная давай фраза. Нет, так ты же обобщил, ты сказал к россиянам, россияне это уже обобщение, давай к России, давай так к России так к России или к Россиянам? Давай, давай к России. Давай к России ну к России как государству или как стране, как территории, к чему ты имеешь в виду? Ну, государству давай, я отношусь давай. крайне негативно Россию к российскому государству, государству да. Давай я к отношусь Россию негативно. К, к России как государству я отношусь крайне негативно. Почему? Могу даже могу даже объяснить почему. Давай объясни. Да, объясняю, потому что это государство ведет политику агрессии по отношению. Ко многим странам, не только даже к странам, с которыми она сосед, а и к странам, которые вообще даже не, к ней не относятся. Она, в принципе, ведет агрессивную политику, захватническую политику. И это происходит, ну, даже если взять всю историю там Советского Союза, которую она себя считает правоприемником почему-то, Взять историю э, царской России, которая опять же э, современная Россия почему-то себя считает правоприемницей и того и этого. Э, вся история ее, она только вот этого российского государства, она вся сводится только к захвату, к экспансии, к, к ну и вообще вот во, во всем, что с этим связано. Да, и я... то же самое сегодня продолжается, да? Давид, а ты сам с какого года рождения? 80-го я года рождения. 80-го года рождения. Да. Вот, понятно. А почему ты так решил, что Россия у нас такая захватническая страна? Это не я так решил. Это же Просто история так показывает. По фактам, по всем. История... Даже если мы возьмем... А, ну, подожди, подожди. Я, я а, а А взять Вторую мировую войну. Что история показывает во Второй мировой войне? Вторая мировая война, но опять же Россия к этому мало имеет отношение, потому что тогда был кто-таки Советский мало... Союз. Подожди, стоп. Да, что? тогда был кто-таки Советский Союз. В смысле? Да, Россия да. и Советский Союз это не одно и то же, что ли? Нет, это не одно и то же, конечно же, это а то, о чем живем... я сказал пару подожди, минут подожди, назад, подожди, что подожди, вы себя подожди, считаете а почему-то а отождествлением мы, а и царской мы, России и Советского мы, Союза. Мы не живем не на одной территории, что ли? Подожди, у меня дед у меня мой дед, мой дед родной, он был на войне, он всю войну отвоевал, Великую Отечественную прошел. Он сейчас лежит в могиле, он пришел с войны. Да. Ну и шопе, что? И он это завел... все замечательно, только он, для чего ты мне он это рассказываешь историю он твоего детства? Он завел семью, потом родилась моя мама, потом родился я. И горе в и семье, что да. Хочешь сказать, ну... Что Россия захватническая страна? Конечно, да. В смысле, а кто на кого напал-то? Ты хоть знаешь? Когда ты имеешь в виду? В сорок году. Но, э, смотри, рассказываю тебе, если ты не знал, то Вторая мировая война началась не в 1941 году, а в 1939. И тогда э, Сталин, Сталин, да, Сталин договорился с Гитлером, и они начали Вторую мировую войну вместе, как союзники. Сталин помогал Гитлеру завоевывать Европу, помогал Гитлеру ресурсами. Отправляя ему Меня, там кто все, что это... было кто ему необходимо этому Гитлеру, а? Кто вам такую чушь рассказал? Это это не чушь, это история, это история вашего государства. Так ты мне покажи, ты мне покажи э, факты, факты этой истории. Но где, где нет эти? проблемы Нет проблем. У тебя есть какой-то. Вот где какой доказать вот где... вот своих слов. Сейчас, так ты ж, я ж тебе пытаюсь сказать: у тебя есть телефончик какой-то рядышком, куда Конечно. ты мог бы Конечно. накладывать? Вот, открывай. Заходи, даже я не буду говорить про вражеский Google. Заходи в ваш родной Яндекс. У тебя есть Яндекс там? Да, конечно. Это как ее Алиса, там кто-то. Ну, Все. Да. И спроси э, у Алисы, э, пакт Молотова-Риббентропа секретный протокол. Давай, вперед. Набираю себя там. Сейчас, Игоночку. Ты запомнил, да, что тебе там набирать? Так, еще раз скажи, как пакт. Пакт Молотова Риббентропа, секретный протокол. О чем он гласит? Давай вот так. Э, чтобы ты весь текст там, не надо весь текст читать, просто основные его моменты этого протокола. Ну, посмотрим. Давай, давай. Что-то как-то долго ты набираешь. Я набрал уже, я считаю. А, так ты вслух тогда читай. Что ты про себя читаешь? Давай, для меня тоже читай. Мне что же интересно. Ну, чего ты? Да, я еще сам не вник, подожди, что я тебе должен? А да, что вникать? Так читай просто все подряд, и все, и, вместе вникни. Я тебе помогу, может, разобраться, если тебе что-то непонятно. Давай я сам разберусь потом. Ну, хорошо, просто я же тут как бы присутствую при всем при этом. Хотелось бы... Что-то начал, началось интересно, охота почитать. Вот сейчас, вот сейчас на данный момент, просто вот на данный момент я сейчас конкретно знаю нашу политику между вашей страной и нашей страной. То есть, то, то есть нашей страной и нашей страной. Ну. Ваша и страна что... это наша страна. Короче, все, это мы проехали, да? У тебя вопросов больше нет, по, почему Россия... Почему Россию называют страной захватнической? Нет, у тебя нет к этому больше. У меня, у меня большие вопросы есть. Я еще это не изучил. А, да. ты еще не изучил? Ну хорошо, конечно. это тебе домашнее задание, да? Ты возьмешь надо. Да, я, я, я так я понял, изучал, раз ты, изучу, раз изучу. ты решил да. этот текст сейчас не читать, то есть ты там прочитал все, что нужно, просто тебе надо еще переварить и смириться с этой. А э я еще не читал. Я еще не, не смог. Прочитать. Да, я понял. Что ты хотел мне сказать по поводу политики России по отношению к Украине? А, политики России по отношению к Украине. Может быть, наоборот. Ты сказал, что ты в этом понимаешь. Нет, может же, быть, ты немножко меня... наоборот. Я не знаю, может и наоборот. Просто ты так сказал, что ты понимаешь Почему политики России украина... по отношению к Украине. Почему Украина так настроена к России враждебно? Это это не это не секрет, почему Украина настроена враждебно к России, потому что Россия напала на Украину, поэтому Украина, соответственно, так и настроена. На Она не а может быть. Украина, а когда Украина хуярила? Тихо, да, тихо, не матерись только. Ну, Ты культурно ну, разговаривал меня... до этого. Донецк... Рассказываю, рассказываю, смотри. Донецк. Рассказываю. Донецк. Не, подожди, подожди, подожди. Что? Подожди, не надо мне сейчас ничего рассказывать. Я как сам. Это? Ты же мне сам вопрос сам задал. Подожди, я сейчас вопрос задал, и я сейчас тебе отвечу. Не Нет, можешь, так ты я... же мне вопрос задал, я должен у него отвечать, Нет, подожди, а не я а ты. Немножко, я, я не договорил. я не вопрос А, не ты не дозадал вопрос, да? Не дозадал вопрос. Задавай, да задавай вопрос. Дозадавай. Я с одной девчонкой был знаком, она с Данис. Не-не, твои эти похождения меня не интересуют. Вопрос задай. Ты хотел задать вопрос. Я знаю, что там, блин, прям куча девчонок прям болялась. Кучи, да. да, я понял. То, что у тебя твоя девчонка от тебя кучу наложила, меня не интересует. Я сказал, эти твои вот эти похождения не сюда, слышь, не в этом слышь, чате. Слышь, Давай, мужик, э, вот ты мне вопрос хотел какой-то задать. Мужик, вот твоя борода, О, это все. не значит, что... Я все знал, когда наступит этот момент, когда мы перейдем к главному. Вот ты сейчас такую хуйню городишь. Я ждал, когда мы перейдем к главному, к моей бороде. Э, вопрос будет какой-то? Ты мне хотел вопрос задать по поводу э, э, политики России в отношении Украины. Ты сказал, что ты в этом хорошо разбираешься. Я, я, просто, просто мне вот с тобой не о чем говорить, потому что... Потому что я не читал «Горе от ума» Тургенева, поэтому не о чем со мной говорить. Но Тургеев, конечно, хороший был, писатель. Но жалко, что не повлияло не повлияло его творчество на тебя. Никак не, не обезобразило твой девственный ум. Девственный. Не повлияло, да, на него. Не тронутый он у тебя так и остался. Единственное, что его тронуло, это телевизор. Ну ладно. Ну, телевизор, телевизор так телевизор. Что по поделать? Как, как сказал ваш вождь когда-то. Ну, во всяком случае, ему приписывают: что важнейшее из искусств, да, является кино, а у вас сейчас телевизор. Да? А у вас что? А у вас что? У нас есть много видов искусств. Мы не ограничены одним телевизором. Да. Да. да ты что такое да. Ладно, да. давай, иди перечитай. Зеленскому привет. Зеленскому привет. Пока. Обязательно передам. Давай. Ой, ну что ж такое-то, а? Ну это ж надо такими быть недолугими, как-то кажуть.